Мама меня называет ласковым котенком. Самая лучшая мама должна быть добрая, умная, такая же, какая моя мама. Ласково мама называет моя доченька, мое счастье. Мы с мамой смотрим фильмы разные, любим смотреть мультики. Мы с мамой любим играть в настольные игры. Мы с мамой любим читать разные книги, очень интересные, например, как «Гарри Поттера». Она готовит очень вкусные блюда. Для счастья мамы нужны цветы, и чтобы папа покупал много еды. Желаю вам удачи, вы никогда не болели, и желаю вам доброту. Я желаю счастья, здоровья, чтобы я всегда был с тобой рядом.